Слишком много соблазнов. А что если на природе? День рождения на природе. Собственной смоделированной природе. Позагораем, попоем, шашлычок сварганим, а? Я считаю, надо что-то более торжественное. Все-таки первый день рождения на корабле. Ну, хотя бы в каком-нибудь зале. Братцы, а давайте в его собственной квартире. Как на земле. А что? Это идея. Отлично. Смоделируем Пашкину квартиру. Кстати, не забудь самоварчик и белого кота. Запиши. Записал. А тут у меня имеется кое-что и для звукового оформления. 3-4. Прошу! Сегодня компот будет? Будет, Мишенька, будет. А кисель? Кисель будет завтра. А мороженое? А мороженого не будет. Вы и так все крепите. Дети, кто взял мой журнал? Так, наверняка Пашка утащил. И к обеду опаздывает, как всегда. Где же Павлик? Я здесь! Почему? Мама! Папа! Люля, помоги мне нарезать хлеб и поставить на стол тарелки. Опять на столе валяются Пашкины гвозди. Ну, убери их. Федя, ты уж прости, что тебе приходится так. Поздравляю с днем рождения! Прости. Мы хотели как лучше. Глупая получилась шутка. Но ты не расстраивайся, ты уже взрослый человек. Не взрослый, не взрослый. Взрослый. Если бы ты остался на земле, тебе было бы сейчас уже 40 лет. Старик, мы сейчас же здесь должны дать клятву, что никогда по отношению друг к другу не будем так шутить. Никогда не будем напоминать друг другу о доме, том доме на земле. Чтобы нам не было так мучительно больно. Чтобы эти воспоминания не расслабляли нашей воли. Клянусь. Клянусь. Клянусь не вспоминать. Клянусь. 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 Но это невозможно. Невозможно не вспоминать землю. Дом. Родных. Это самое дорогое, что у нас есть. Детство навсегда останется с нами здесь и на той планете, куда мы с вами летим. Как командир корабля от имени землян, на сегодняшний вечер освобождаю вас от этой клятвы. Интим приветствую. Все для коллектива. Давай, ночь прошла. Ночь прошла. Будто прошла боль. Спит земля, пусть отдохнет, пусть у земли, как и у нас с тобой, там впереди дом ей как жизнь, путь. Я возьму этот большой мир. Каждый день, каждый его час. Если что-то я забуду, вряд ли звезды примут нас. Если что-то я забуду, вряд ли звезды примут нас. Я возьму память земных верст, буду плыть в спелом густом льне. Там вдали
возле синих звезд, солнце земли будет светить мне. Я возьму этот большой мир, каждый день, каждый его час. Если что-то я забуду, вряд ли звезды примут нас. Если что-то я забуду,